Смотрите, какие кустики. Наконец-то я дождалась. В общем, по моему принципу, видите, межрядье только к осень. Вот это прошлогодние саженцы. Видите, как красиво. Ну, я довольна, конечно. Роза! Розочка! Здесь такой контраст, такая прям полоса. Смотрите, какой пейзаж у меня за спиной. Там так красиво. Здесь уже солнце зашло, а там еще нет.